Привет, я как всегда с вами. О, тут мне скинули один клип «Негатив». Все равно, вот все равно. Посмотрите, да посмотрите. Ну, давайте посмотрим. Я вообще на все эти уловки иду. Тут в Инстаграме один так дорывается. Посмотрите, посмотрите. Думаю, что он мне предлагает. Смотрю, я его уже видела. Так что смотрите, ищите другой раз. Вы очень много просите. Посмотрите, а оно я уже смотрела. Так что заходите, проверьте. Я скидываю, когда у меня время есть, я скидываю ссылочки, чтобы смотрели. Ну, а другой раз просто не успеваю. Так что, если успею, всегда сообщу. Вот туда заходи, посмотри. А так сегодня давайте. Все равно так все равно. Наплевать на все. Поехали. Мне все равно, ночью какой тебе приснился сон. Мне все равно, любишь ты танго или вальс бастон. Мне все равно, платье какой вновь изберешь фасон. Мне все равно, причем уже давно. Мне все равно, ты слышишь, кто подарил тебе розы бутон. Мне все равно, чем дышишь и на горизонте, что за небосклон. И что сейчас в твоей жизни подъемы идут или медленный склон. И кому ты все время пишешь, мне все равно, хочешь выпустить дом. Плевать вообще, что там за странный парень в Инстаграме. Он словно Кощей в этом плаще, вы в паре, мне не парень. Мне наплевать и на общие планы, и на детали. И заметь, я нервничать должен, но я спокоен феноменально. Мне все равно, что речь не со мной последняя. Мне все равно, хотя всего пару недель тому назад из-под ног уходила дверь. Мне все равно, кому поешь ты колыбель. Мне все равно, кто тебя будет поутру. Мне все равно, что там тебе не понутру. Попытки жалкие узнать, как я живу. Мартышкин труд, мне все равно. Хотя, кому я вру? Знай, в душе моей так больно, словно сломаны все кости. Я и имя твое не помню, и дышать не могу от злости. Обездвижен, подавлен, сломлен, даже смерть не зову в гости. И в душе моей так больно, словно сломаны все кости. Ты не считаешь на полном серьезе, но брось же, это глупая была бы шутка. Будто бы я и живу так, о тебе помышляю лишь ежеминутно. И будто бы дело мне есть до твоих достижений или маршрутов. Ни покоя, ни сна, ни уюта, и тебя никогда не забуду. Поверь, я счастлив, и каждый день как праздник. И ни тени врастенника вовсе отнюдь, озорник и проказник. Врагов топтал в грязь я, друзей выбил тот князь я. Кроме меня, кто жизнь свою тратит, другие нужны доказательства разве? И конечно же я ищу твой взгляд в толпе незнакомой. И мои глаза не горят, знаю давно вышел из комы. Меня так тянуло теперь, но я стал невесомым, словно мы незнакомы. Сзади напомни, о ком я. Но там глубоко, где не видно тебе, мне совсем нелегко. Я буквально на дне, и падает снег, сверху падает снег. Не в силах сокрыть твой пламенный след. Так пронзительна иголка, так унизительно долго. Стараюсь вытащить иголку, хватаюсь пальцами только. Душе моей так больно, словно сломаны все кости. Я и имя твое не помню, и дышать не могу от злости. Я бездвижен, подавлен, сломлен, даже смерть не зову в гости. И в душе моей так больно, словно сломаны все кости. Знаю, в душе моей так больно, словно сломаны все кости. Дышать не могу от злости, обездвижен, подавлен, сломлен, даже смерть не зову в гости. И в душе моей так больно, словно сломаны все кости.
как-то классно, такая подача и текст, исполнение, в общем, сильное такое все, и эмоционально так вот. И снято хорошо. Видно, у них хороший режиссер. Я-то сама все себе это тут клепаю. А у них, видно, хороший. Мне понравилось. О, в общем, навряд ли эта работа оставит равнодушным, спокойным. Вот я с эмоциями я прослушала, посмотрела. Эти переливы у него настроения такие. Ну, в общем, а читает, как он четко, со смыслом. О, ну, очень мне понравилось. Короче, вы видите, я вся на эмоциях. И такой клип эмоциональный такой вот. Короче, понравилось. Продолжай в том же духе, и мы будем тебя смотреть. Пока-пока. До новых встреч. Не забывайте подписываться, лайкать, нажимать на колокольчик. I don't care.